Доброго ранку, шановні телеглядачі. Сьогодні ми знаходимося у гостях просто найкращого, напевно, магазину, який тільки є у нас в Житомирі. Це світ біжутерії Монпасьє. Доброго ранку, пані Інна. Доброго ранку. Сьогодні нам пані Інна зробить екскурсію по цьому магазину і розкаже, що ж тут такого гарного продається. Ми навколо себе бачимо дуже багато гарних прикрас, Бусин і. І навіть що це Це також бусини, да? просто Намислення. різного намистини, різного кольору і різної форми. Розкажіть нам, будь ласка, як з цим цим працювати. Для чого вони в нашому магазині продається дуже багато різнообразних, також фурнітури для того, щоб ви самі могли біжутерію своїми руками? Для цього у нас є всі види, всі види різнообразних інструментів, які... будут в помощь вам для того, чтобы изготавливать бижутерию своими руками. Разнообразные книги э, с множеством мастер-классов подробных, которые тоже в помощь этому делу. А также мастер-классы, курсы для того, чтобы вы научились от и до изготавливать бижутерию своими руками. Проходят они у нас на выходные, это суббота, либо воскресенье. Для этого вы можете посетить наши мастер-классы, на которых научитесь изготавливать бижутерию в разнообразных техниках. Мастер-классы проходят на протяжении 5 часов. С вами занимается мастер, группа практически индивидуальная. Это от 3 до 5 человек. Делаете вы 6 украшений, и все в разных техниках. Это и текстильные техники, и бижутерные булавочки, которые вам покажет наша коллега Ольга. Да? Очень много техник, стоперная техника, работа с основами. Вот. По окончании этого мастер-класса все украшения, которые вы делаете, вы забираете с собой в подарок от нашего магазина. Также вам предоставляется дисконтная карточка на 10% на всю нашу продукцию, которую вы можете пользоваться уже на постоянной основе. Также для тех, кто желает, не желает посещать наши мастер-классы, а желает научиться этому всему дома, в, домашних, в домашнем уюте, в домашних условиях, мы предлагаем вот такую вот книжечку, прекрасную книжечку «Бижутерия своими руками», написанную Юлией Березовской, основательницей наших магазинов «Монпассье». В этой книжке подробно описаны все те же самые техники, которые преподаем мы на мастер-классах с детальным описанием абсолютно всей фурнитуры, которая находится в нашем магазине, а также инструментов, для чего они, как их использовать. То есть для тех людей, которые желают научиться дома всему этому, мы предлагаем именно вот эту вот книжечку. Э, скажи, пожалуйста, ласка, Инна, а вот мы говорили про дорослые мастер-классы, а детячие существуют? Да, конечно. С недавнего времени у нас э, в нашем магазине также проходят мастер-классы и для детей. Возраст детей это начиная где-то от 8 лет, заканчивая 14. Э, продолжительность этого мастер-класса 3,5 часа. Э, дети делают 5 украшений, тоже в разных техниках обучаются базовым бижутерным техникам и точно так же, как и на взрослом мастер-классе, все украшения, которые они делают, им в подарок, и дисконтная карточка на 10% на всю нашу продукцию. Дети уходят максимально удов удовлетворены, просто счастливы, и потом еще очень долго посещают наш магазин в этой эйфории после этого мастер-класса. Также мы планируем в будущем организовать... Э Проволочные мастер-классы это уже мастер-классы больше специализированные по работе с проволокой, а также э, уже даже на данный момент у нас присутствуют авторские мастер-классы, которые разработала наша мастер по курсам. это по э, изготовлению шамбала браслетов. это сейчас очень модно, в принципе тенденция моды очень такая продвинутая. Вот, и дальше мы будем расширять вот эти авторские мастер-классы. Это более короткие мастер-классы, которые не будут занимать большой промежуток времени. А и сколько примерно, времени? Это будет? Ну, это час не больше. Вот. И скажите, пожалуйста, ваши планы на будущее? Э -э планы на будущее. Ну, во-первых, мы собираемся, как и всегда, улучшать наше качество обслуживания, расширять наш и так и на, на это время большой ассортимент. А также що касается обучения людей, наша компанія е, производства випусків, которые можна купити просто будет диск і вдома уже не по книжке, а именно по видеодиску научиться теж изготавливать біжутерію именно базовые базові техніки, их. Шановні телеглядачі, пані Інно, мені до рук потрапив такий гарний чарівний диплом від знака. Розкажіть нам, будь ласка, як ви отримали? Да, на самом деле, в этом году, вот буквально 22 э, сентября этого года нам э от нашего торгово-развлекательного центра вручили такой вот диплом як найкращий магазин бюжетерії в Глобелі. Ми дуже гордимося цим, і ми будемо старатися, щоб це була не остання награда за виконану нами роботу. Ми вам бажаємо, щоб дійсно ви отримали не одну таку нагороду. А нашим телеглядачам я хочу сказати просто найприємнішу новину, тому що е пані Інна дозволила нам бути присутніми на мастер-класах, які ми будемо вам про продовж тижня і показувати. Тому ви зможете самі зробити собі і сережки, і браслетики, і навіть інші прикраси, які е зможуть прикрасити ваш образ і зробити його. более наполненным, яскравейшим и просто неординарным.